Пару дней назад мой знакомый американец сказал, что будет готовить индейку на День Благодарения. Это чисто американская тема, а в Австралии День Благодарения не отмечают. Но мне как-то понравилась эта идея, и я думаю, ну что ж, индейка это слишком большая птица, я живу только с мужем, поэтому решила приготовить курицу. Мариную курочку острой паприкой с оливковым маслом. Прохожусь так обильненько щеточкой, чтобы ни одного белого места не осталось. Отправляю в духовку при температуре 160 градусов примерно на час. Приятного аппетита!